Добрый день, сегодня у нас на ремонте ZF6HP21 BMW X3. Владелец автомобиля жаловался на пинки и пробуксовки при переключении. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили изношенные фрикционные стальные диски. Как вы можете увидеть, некоторые комплекты были сильно сгоревшими. А соленоиды гидроблока не прошли тест на гидростенде, весь комплект под замену. При вскрытии гидротрансформатора мы обнаружили изношенный диск блокировки. С полным ремонтом и ценой данной трансмиссии вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.